Здравствуйте, дорогие друзья! Я желаю вам здоровья и счастья. И сегодня я расскажу, что можно вылечить с помощью лука. Причем эти болезни лук лечит лучше таблеток. В первую очередь лук успокаивает пазухи носа. Можете просто запрокинуть голову назад и положить сверху на нос пару долек лука. А можете нарезать его и высыпать в тарелку, накрыть голову полотенцем и вдыхать запах этого овоща. Процедура не самая приятная, но нос прочищает отлично. Имеется в виду, когда насморк только начинается. Второе. Лук успокаивает кашель. Прежде чем бежать в аптеку и тратить деньги на сироп от кашля, почему бы не создать дома свой собственный сироп? Берете одну головку красного лука, полголовки чеснока и по полчашки коричневого и белого сахара. Все ингредиенты перемешиваете в блендере, заливаете чашкой меда, плотно закрываете крышку и ставите в холодильник на 8-12 часов. После этого сироп можно пить по одной чайной или столовой ложке за раз. На вкус смесь, конечно, не очень, но зато помогает от кашля моментально. Третье. Лук избавляет от тошноты. Если вас вдруг тошнит и у вас есть в холодильнике лук, то срочно идите на кухню. Достаньте головку лука, разрежьте ее пополам и приложите каждый кусок к подмышкам. Подержите их там пару минут. Это удивительно, но тошнота пройдет. Следующее. Остановка кровотечения. Если вы сделали порез на коже и не знаете, что делать, приложите к ране марлю, в которую будет замотана пара кусочков лука, и кровь остановится. Если повторять эту процедуру постоянно, рана будет заживать быстрее. Также лук устраняет неприятный запах ног, так как он обладает мощным антигрибковыми свойствами. А если ваши ноги источают специфический запах, когда вы снимаете обувь после долгого дня, значит у вас есть грибок. Натирайте ступни луком в течение 10 минут, а потом прополощите ноги в теплой воде. По возможности повторяйте этот цикл 3 раза в день. Запах уйдет буквально за 2-3 дня. Следующее. Лук устраняет укусы комаров. Вернее, если у вас дико чешется кожа всякий раз, когда укусил комар, просто приложите к месту, в котором зудит, половинку луковой головки, и все пройдет. Также, если вы испытываете боль в ушах, просто разместите в ушах кусочки луковицы. Лук обладает противовоспалительным эффектом. Также, если мучает мигрень, тоже можно сделать эту процедуру перед сном. Пусть лук лежит в ушных раковинах до утра, и все пройдет. Также лук уничтожает прыщи. Смешайте одну измельченную среднюю луковицу и полстакана меда. Держите смесь на медленном огне, пока она не превратится в густую пасту. Наносите эту пасту на те участки кожи, где регулярно появляются прыщи. Кроме того, лук препятствует выпадению волос. Сера, которой, как мы уже говорили, очень много в головках лука, предотвращает потерю волос. Так что сначала выжимаете из луковой головки сок, затем намазываете на корни волос, можно и на весь волос, закрылись шапочкой, кульком замотались, 2 часа походили, потом помыли голову. Запах, кстати, шампунем прекрасно устраняется, вонять не будет, но зато волосы будут крепкие, сильные и не будут выпадать. Кроме того, лук помогает уменьшить шрамы. Просто регулярно натирайте луком шрам, и он станет менее заметным. Друзья, подписывайтесь на мой канал, расскажу еще много интересного. До свидания.